Вы видели, как растворяется, вот смотрите, видите, жир так и не вот это оливковое масло, видите, оно вот как плавало, так и плавает, то есть ничего не произойдет. И капсула, аналогичная история. Вот, как плавала, так и плавает, такая вот сарделька желатиновая. Вот, то есть, что сделала компания? Мицеллированная форма жиров. Я показала вам, как растворяются жиры. Жиры, ни одни жиры не растворятся в воде. Это первое особенность. Ну, это то, что меня вообще включило, удивило, потрясло, шокировало. Не знаю, что еще можно сказать, когда я увидела, что жиры растворяются. Когда я узнала, что в одном коктейле, в одном бокале может быть 100, 200, 300, 400, 500 ингредиентов. Сколько захочу, столько и положу. Да, это все легко просто пить.